повеяло, звенит капель. Опять поверила, открыла дверь. Вода на улице, в печи огонь. Боюсь простудится его гармонь. Оттепель, тронулся лед. Синие лужи блестят у ворот. Капает, капает с крыши вода. Тают на сердце моем холода. Любовь обманчива, любовь глупа, была запальчива, была слепа. Ты не навязывай свою беду, тропой неназванной с тобой пойду. Оттепель, тронулся лед, синие лужи блестят у ворот. Капает, капает с крыши вода, тают на сердце моем холода. Теплом повеяло, звенит капель. Опять поверила, открыла дверь. Горю рябиною среди снегов. Не надо, милый мой, не надо слов. Оттепель, тронулся лед. Синие лужи блестят у ворот. Капает, капает с крыши вода. Тают на сердце моем холода. Оттепель, тронулся лед. Синие лужи блестят у ворот. Капает, капает с крыши вода. Тают на сердце моем холода. Оттепель, тронулся лед. Синие лужи блестят у ворот. Капает, капает с крыши вода. Тают на сердце моем холода. Здравствуйте, наши дорогие телезрители! Сегодня гость нашей программы Мария Селестровская. Здравствуйте. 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 Ну, я хотела вообще первое спросить. Вы что, даже музыкальную школу не заканчивали? Да бог с вами. Да я Вы не знаю, так где он находится. поете! Как? Ну, так получилось, что, наверное, судьба. Говорят, судьба распоряжается всем, поэтому пела всегда. А билет до Москвы не купила, как Шаврина и Кадышева. Значит, это мое, это значит для меня, это значит петь бабушкам, петь для бабушек на пожилых концертах. Это мое. Не всем на сцене Вот блистать. как наш папа всегда говорил, где родился, там и сгодился. Да. Он вот против был отъездов разных в Москву, он считал, что вот самое главное — это талант из народа. Слушайте, вы вот одна, что ли, пели? Все равно наверняка у вас были какие-то друзья, подружки, мама, папа в семье. Кто? Вот как это все? Пели всегда все, тетки, дядьки, мама, бабушка. Все пели очень хорошо. Просто у меня 4 сестры. Всем им привет передаю. Всем теткам своим привет передаю. Так, если правильно. Если мы собирались, это просто хор Пятницкого. Так. Вот. Поэтому пели все и всегда. Любили все петь. Это сейчас не поют почему-то, собираясь за столом. Да. А раньше, даже если собрались 3-4 человека попить чай, то обязательно пели песню. Поэтому я думаю, что это... А вот первую песню помните свою? Вот что? Вы знаете, первую песню, может быть, я не вспомню, но помню, что с девчонками собирались концерты делать. Вот девочки, кстати, мои. Вот девочки мои, кстати, подружки. Это подружки ваши, да? Мы клеили из тетрадей афишу, Так. склеивали, писали концерт, Так. состоится такого-то, клеили Правильно. на забор. Вот маркетинг, смотри какой. Клеили на забор, приходили к директору, тогда не директор клуба, завклуб, и говорили, вот у нас она. Говорит, ладно, приходило 5-6 бабушек, и мы перед ними выступали. Это было
классно. Это такой адреналин, и тоже волновались, ну как же это же и наряжались, и, ну как положено То есть артистам. для вас это такой большой смысл жизни, просто петь, вот для своего удовольствия, для себя, для своих бабушек, для своих подружек, для друзей. Вот это просто это так. просто хобби, это просто мое, это вот излить душу. А чем занимаетесь вообще вот в жизни? Вот что у вас главная Вы знаете, какая цель? когда приехала после 8 класса, тогда в 70-е годы все же не были менеджерами. И... Да. Это сейчас Да. каждый второй юрист. Тогда мы были токарями, фрезеровщиками, шлифовщики, все поднимали страну, все работали на заводе, но и я не отставала, я тоже поднимала страну, работала на шлифовальном станке, на радиозаводе. Слушай, такая красивая женщина. Вот, Да, вот Вот. поэтому... пример. Потом на механическом заводе в поселке Шершни. Так в Шершнях я стала. Вышла замуж. Вот мой любимый молодой человек. Ну, сейчас уже не молодой, конечно. Но вот вышла замуж. Похоже. И живем 37 лет. Душа в душу. Есть дети, внуки. Все как положено. У счастливой женщины. А вот песня, если вернуться к песням, все-таки у нас песенная передача, вот песня, которая вас в большей Главная степени такая. характеризует, вот, Да. главная самая вот для вас Вы песня, знаете, которую хотелось бы спеть. Вот есть такая песня «Яблонька». Может быть, она, конечно, как-то не характеризует меня, может быть, но эта песня, как бы, ну, она не то, что подарила, но предложила мне мама, у которой не стало сына. И поначалу вроде как и не очень так, а когда слушались, вжились, там столько души, столько вот у человека, вот теперь человека нету, и мама, вот она держит его вот так на ладошках, потому что мама, и несет его, чтобы вот люди услышали то, что вот он написал, то, что он сумел подарить. Кстати, это челябинский композитор Вишневецкий. Поэтому вот такая вот есть замечательная песенка «Яблонька». Давайте споем ее сейчас. Давайте. Заречная окраина, солнце разливает теплоту. Яблоня, как снегом забуранена, зацветает яблоня в саду. О, весна, любовь моя тревожная, ты всегда мне чудишься такой. Я в тебя ласкал, но только можно ли дотронуться рукой? Я в тебя ласкал, но только можно ли дотронуться рукой? Сколько раз я яблоню обламывал, сколько раз букеты я дарил, сколько раз я сам себя обманывал, о любви неправду говорил. О, весна, любовь моя тревожная, ты всегда мне чудишься такой. Я б тебя ласкал, но только можно ли дотронуться рукой? Я б тебя ласкал, но только можно ли дотронуться рукой? Яблоня, как снегом забуранена, зацветает яблоня в саду. Ну, пройду я тихо по-хорошему, мимо этой яблони пройду. О, весна, любовь моя тревожная, ты всегда мне чудишься такой. Я в тебя ласкал, но только можно ли дотронуться рукой? Я в тебя ласкал, но только можно ли дотронуться рукой? Печаль в сердце не ослаблена, верю я цветению и весне.
эта яблоня вырвет корни и придет ко мне. О, весна, любовь моя тревожная,